Всем привет, с вами я, Суперфейс. Сегодня будем играть в Subway Surf. Так, у меня Дина. И бесплатный этот, ну, хотя это все. Вот. Всего лишь на несколько. Ну, ненадолго. Но, конечно, я хочу вас сильно попросить, чтобы вы мне помогли поменять язык. Напишите в комменты, как это сделать, либо скиньте ссылку под видео, как вообще поменять язык в этой игре. Я не могу. У моего друга он читает легко, потому что он по-русски. А я не могу никак по-английски. Я не сильно хорошо знаю английский. Читаю нормально, с переводом есть проблемы. Небольшие, но перевод еще я плохо знаю. Да, немного лагает это из-за того, что я снимаю. Да, извините, что я больше не снимаю видео на Соньке, но все равно я буду снимать на PlayStation 2. Может быть, трошки там, потому что у меня с трошки там есть кое-какие проблемочки. Ну, так все в порядке. Пока мы тут обговаривали, я уже собрал 240. Я не успеваю, короче. И с этими лагами попробуй только и пройди. Надо скидки брать. Люди, после просмотра видео быстрее заходите в Subway Surf. Там вас ждет кое-что. Ваш бесплатный то, что скид. Хотя он всего лишь на 7 часов. Вас это вообще может не интересовать. Ну, смотря что. Вот, блин. Ну, хотя репликов можно использовать. Мне их 35. Я лоханулся. Персонажей у меня не так много. Я удалял игру. Да, и вот. Все мои персонажи. В этой части я куплю, наверное, вот эту. Хотя нет, я буду еще собирать. Жаль, что у этого нету костюмчика. Ну, мы, наверное, в этой части еще не будем тратить на вот это всякую фигню. А просто будем собирать монеты. В следующей части, наверное, купим ниндзю. Так что такие вот дела. На следующую часть, как только же наберется 10 примерно лайков, я выпускаю новую серию. Ну, может быть, еще и просто так буду снимать. Только я буду снимать одно и то же самое, только с 10 лайками. А так я буду пока что по разбросу. Серии буду выходить. По Subway Surf, считайте, каждый раз будет серия выходить. Даже с одним лайком. Но с нулями я еще не знаю пока.
Ну и смотрю еще и по просмотрам. Сколько людей просмотрят видео. Я думаю, я не задолбал вас так. Так, Кать! Ой, дорогие друзья, извините, я планшет вырываю нечаянно. Так, нам не надо больше еще делать. Почти 1000. Так. Люди, еще я могу сказать, что я переболел. Да, конечно. Такие вот у меня проблемы. Но это ведь не навсегда. Блин. Стоп, я хіба только что не тратил ключик. По-моему, я тратил 1 ключик. Так. Такие типа крутые, идем, прыгаем, обкрадываем монетки, которые все валяют. Кстати, пишите, вы, ну как вы там подписаны в Фейсбуке, я вас там добавлю, будем вместе играть в Сабвуху сайт. Буду смотреть, что вы там, блин. Ютубером. Ну, кто на меня из ютубера подписан, я знаю уже кто. Это Рома, передаю ему привет огромный. И чтобы он меня уже добавлял в скайп, у меня новый скайп. Ромчик, если ты сейчас смотришь это видео, извини. У меня скайп как бы удалился, и получается, я не могу по скайпу с тобой связываться. Так что вот такие проблемы. Конечно, что нас связывает, это ютуберство. Ссылочка на его каналчик будет в описалочке. Он нормальный ютубер, снимает неплохо. Бандикам люди крякнут, надо скачать. Так что, ну, в принципе, на него канал подписывается. Многие люди уже, я думаю, и вы подпишетесь, мои дорогие подписчики. Вот это я лох. Прыгнул. О, вон что я возьму. Кстати, Рома, мой скайп будет в описалочке. Добавляй меня. Я буду с тобой общаться, буду играть в Майн по компу, так что давай.
Ну то, что общее общение наше, то есть я с ним по видео могу общаться, а он мне в комменты отвечает, то это не означает, что еще нас ничего не связывает. То есть я говорю серьезно. То, что я сейчас говорю, это совсем, то есть моя, именно моя жизнь, про мою. Ну, то есть, что я общаюсь с Ромой, бла-бла-бла. А то, что вы сейчас смотрите, это я для вас все, люди. Рома, я смогу, наверное, люди, вы не обращайте внимания. Рома, я смогу, может, я тебе добавлю, загляну под мое Skywars видео и загляну на твой скайп и добавлю, может быть. О, а так я все равно скину людям скайп. Люди, будет скайп в описалочке мой. Так что можете добавлять. Все такое. Мы еще 2 раза мы сыграем и будем, наверное, думаю, заканчивать серию. Потому что уже, думаю, она где-то 10 минут идет. Или больше, ну, я не знаю. Ну, вообще, то, что я говорил, вот это, то все моя общая жизнь. Как бы, люди. Я в Subway тоже нормально рублюсь. Что такое? Может быть, буду играть в Speedex Turbo или просто в Speedex. Но я не знаю, я в него не сильно шарю. Недавно только скачал. Уровень 1 не прошел. Блин. Еще 1 раз, люди. 2 раз это сейчас, я имею в виду. Ну вот сейчас как раз получу 7000 и куплю новую бабку. В этой серии я говорю, что я, наверное, никого не куплю. Все-таки эту бабку я куплю. Но все равно надо ведь что-то в этой части сделать. Хотя мы и так нормально деньги собираем, но что-то такого. Их за 1 день можно так, или 2 дня уже ты только можешь собрать. Во-первых, я только вчера купил этого робота за 12 лям. Ну зато хоть получаю какое-то от них удовольствие. У них скины просто прикольные. А таких ничего такого не делает крутыми. Блин. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока! Сейчас мы как раз таки купим нашу девку. Так. И прощаемся. Всем спасибо за просмотр, всем удачи, всем пока!